Марина, так сильно смеется. Ой. Ой, как сильно-то. Не надо сильно смеяться. Кидай, кидай. Ой. Ой, укатился. Укатился. Давай его туда, давай его. О, ну как его, какую ему, ой, ты его. Вот такую ему игру. Ну, ты сядь хорошо, сядь хорошо. Да нормально он так сидит. Ему было неудобно, он пересел. Ай. Ну ты сядь получше, развернись. Кидай ему мячик, он нормально сидит, не переживай. Подожди. Опа. Отдай ему мячик, он сейчас тебе кинет. Ой-ой-ой. Лови скорее. Лови скорее. Давай. Ой. Ой, ну ладно. Ой. Что так нет, Марин? Ой.